Живой гараж. Активация. Издавна изобретателям помогали живые гаражи, то есть я и инженериксы. Газ, тяга, рема, гис. И этот, как же, мозга. И, внимание, новый главный инженер Тимми. Живой гараж. Сильнее ветра. Оп. Ветряной генератор готов к работе. Тимми, и зачем он нам? Газ, он нужен для того, чтобы превращать силу ветра в электричество. Отлично. А где ветер? Почему никто не смотрит прогноз погоды? Ой! Извините, пожалуйста. Падаю. Ловлю! Гиперчатка! Так. Планер, и зачем ты на нас упал? С управлением не справляешься? Я совсем справляюсь, я сильный. Но ветер сильнее тебя. Ой, в каждом полете ветер бросает меня туда-сюда, туда-сюда. Я хочу стать сильнее ветра. Дружище, а где твоя тяга? Что? Планер, тебе просто надо увеличить тягу в двигателе. Которого у тебя пока еще нет. Главный инженер, спасибо за участие. Инженериксы, приступаем к работе. Погнали! Тяга будет что надо. Стразы для обтекаемости. Взлетишь как комета. Давай, тяга, тяни. И раз, и два, и три. И тормоз не забыли. Ай. Может, перенесем испытание? Погода какая-то нелетная. Ерунда! Кометы ветра не боятся! Сейчас я покажу, кто тут сильнее ветра. Не да круто! Да, я теперь сильнее ветра. Планер, тормози! Что? Зачем тормозить? Ай! Стой, планер! Мозга! Спасайте меня! Второй раз тебя спасаю, мозга! Ловлю! Что? Мне никогда не победить ветер. Подключил колонку к ветряному генератору. Сила ветра теперь работает на нас. Сила ветра работает на нас. Я хочу стать сильнее ветра. Почему никто не смотрит прогноз погоды? Мне никогда не победить ветер. Сила ветра теперь работает на нас. Я знаю! Ну что, Планер, готов научиться управлять ветром? Тим-музыка! Тимми, ты танцуешь или тебя ветром сносит? Время фирменного знака. Видно! Планер, мы сделали из тебя летающую погодную станцию. Теперь ты с ветром заодно. Ветер южный, сила ветра умеренная. Можно лететь.
Тип-топ! Спасибо, инженериксы! Спасибо, главный инженер! Пока! А тормоза-то сделали? Ой, простите! Эй, колонка перестала работать! Гараж! Это генератор упал! Я его чинить не буду. Ты в прошлый раз не помогал. Нужно сделать генератор, который превращает вашу ворчливость в электричество. Тимми, ты только что изобрел вечный двигатель. Очень смешно. Ха-ха-ха. Футбольные каникулы. Продолжаем наш теоретический урок правильного апгрейда. Задача главного инженера... Гараж! Зачем нам теория? Давай сразу апгрейдить! Ну, дела! Надо будет проапгрейдить экран. О! Погнали! Вот это инжир! Ловлю! Это мы еще посмотрим. Все, устал. Привет! Вы за апгрейдом? Что? Каким грейдом? Тайм-аут! Что у вас случилось? Рассказывайте. Так я даже не знаю, с чего начать. О, надо будет померить давление. Начнем с диагностики проблемы. Да-да, вашей проблемы. Но кто так бьет? И куда он дал пас? Ау, себе так постучи. А были времена. Поистрепался я. Главное, не забывать отдыхать. Главное, не забывать проходить техосмотр. И следить за современными технологиями. Тогда и отдых не нужен. Нас ждет апгрейд. А кто экран проектора починит? Ай, Так я просто хотел... Сестра, следим за давлением в камере пациента. А разве так апгрейдят? Да-да-да! Без паники, пациент. Мы вам современные датчики устанавливаем. Все будет шики-шик. ай. Так. Снова тип-топ. Можно смотреть. Тимми, время поиграть в футбол. Встречайте, современный, технологичный, стильный мяч. Ого! Вот это инжир! Давайте играть! Ау, может, отдохнем, а? Травка такая мягкая. Ой, влажность газона 58%. Играть, Давай играть! Играть! Сила удара 100 ньютонов. Угол удара 15 градусов. Тайм-аут! Я, может, и выгляжу теперь современно, а внутри все равно... Поистрепался. Ага. А еще в футбол так не играют. Футбол — командная игра. А это что? А вы-то откуда знаете? Что? Я? Мною вообще-то в финале чемпионата мира по футболу играли. Ого! Ха-ха-ха, шутник. Вам показать, что ли? Вон я! Как я играл! Как я играл! Первый раз увидел, как я играл. Увидел! Поистрепался я. Может, отдохнем, а? Травка такая мягкая. Вам показать, что ли? Первый раз увидел, как я играл. Идея! Я знаю, что делать! Может, футбол посмотрим? Конечно, посмотрим. Но сначала... Тим-музыка!
танцы. Лучше бы в футбол поиграли. Время фирменного знака. Отлично! Прямо по Тайм-аут! Теоретический урок номер 2. Задача инженериксов. Диагностирование поломки игрушки и... Футбол! Гараж! Хорошо!